Ми коли приймали тариф на підвищення на 3 гривні, в наших розрахунках ціна на паливо була 8,60 на газ і 14,60 на дизельне пальне. На сьогоднішній момент солярка ви бачили, 26,50 саме дешева і газ метан, на якому в основному працюють всі наші рути. 15 гривень, трошки навіть більше. Дивлячись на якісь заправки, там є ціна, плаває туди-сюди. В сібістоїмості перевозок ціна палива складає майже 50%. З першого числа підняла ціна на газ і тут вже повний колапс. У нас в принципі ми могли відпрацювати якийсь там день, два. Ми працюємо там на нулях, на, на запасах якихось там. Ну на завтрашній день. І так далі, вже просто не буде змоги виїхати на лінію і перевозити пасажирів. Ми вже сьогодні думаємо, як скоротити рейси, обрати там вечірні нерентабельні рейси, скажімо так, для того, щоб можна було І Ми працюємо зараз над цим. Якщо ми не вийдемо, ми всі розуміємо, що для населення і для всіх нас, мешканців міста, краще від цього не стане. Людям треба на роботу. Людям треба, ну по якимось ділам, в лікарню і так далі, і так далі, студентам, в, школу, в інститут, учням, в школу. Якщо ми не вийдемо, ми розуміємо, що це таке. І ми на сьогоднішній день працюємо і стараємося, щоб не було ніякого у нас непорозуміння із владою, і з мешканцями. І ми не просимо підняти тариф там, до якоїсь обласної ціни до економічної обосновлення. ми просимо хоча б 4 гривні. Фразу, мы сейчас сами определяем, какие машины сам... и когда давать вечером не давать. Вечером. Не, не, У вас не есть графики, да. есть машины, которые вы должны выполнять. Да. И вы не имеете права сами принимать решение сокращать эти графики и не Это первый момент, на который я хотел бы обратить ваше внимание. Потому что у вас это прозвучало. Второй момент, на который я хотел бы обратить внимание. Когда мы поднимали тарифы, мы подписали меморандум. Помните, да? Я думаю, что сейчас, надо прежде чем переходить, переходить к обсуждению и вообще принимать решение о повышении или не повышении тарифа, надо проанализировать сначала выполнение этого меморандума со стороны перевозчика. Это первое. Потому что этот документ, который был буквально месяц-полтора назад, и я думаю, что очень много пунктов этого документа на данный момент нарушены. Это второй момент, который хотел бы обратить внимание. Третий момент. Мы на данный момент не знаем, какая цена на топливо будет завтра. То, что сейчас происходит с валютой, вы видите, идет в принципе достаточно серьезное уменьшение. Цена топлива, которая поднялась на 20 дизеля 25-28 гривен, она в первую очередь обусловлена тем, что акциз, который платят не трейдеры, он евро, зафиксирован ну, евро. Это, это тоже там, вопрос уже к правительству, но тем не менее. То есть, на данный какая цена будет на топливо через неделю. 11 числа, если принято решение о финансировании международного валютного фонда, я думаю, что цена по валюты становится действительно, так как визит в уровне 20 25 гривен. Мы не можем прогнозировать на сегодняшний момент цену топлива. Поэтому просчитать экономически расположенный тариф при этом мы на данный момент сегодня просто не можем. Мы говорим о том, что давайте работать вот над этим вопросом, давайте обсуждать, говорить начинать надо с меморандума, и после выполнения всех условий меморандума приходим и считаем экономически обоснованные тарифы. Я сейчас не говорю о том, что не, не надо вам повышать тариф. Не в данном случае. Я говорю, что этот тариф должен быть обоснован. Если надо, для этого можно собрать не очередной исполком. Если надо, через три дня, через четыре дня. Давайте сядем, начиная с сегодняшнего дня, проработаем этот вопрос. Сергей Иванович, иди иди да, мы, ж, мы, мы, мы подавали экономически обоснованные расчеты, было 4,50. Не надо далеко ходить. Топливо одно выросло, и, и цифра сразу меняется. И мы не, мы не говорим, что нам надо сделать 4,50. Я не против этого отношения на встречу, потому что действительно, тот тариф, который тогда еще был, в экономики, да. была от 3 до 4,50. Да. 4,50 это тоже был да. граничный обоснованный тариф. Да. Но я говорю, давайте начнем все-таки вернемся тому документу, который мы подписали, для того, чтобы, опять же, из пошли пошел вам на встречу, да, понятно. посмотреть, да. насколько перевозчики пошли на встречу города. Ижития. Давайте тогда не оттягивать с этим вопросом. Сегодня собираем рабочую группу из полкома и начинаем рассматривать этот вопрос. Начинаем с анализа меморандума и переходим к Сегодня перевозчики просят поднять тариф на одну гривну аргументируя тем, что сегодня, ну, вы видите, идет подражание и материалов и газ подорожал и дизельное топливо подорожало но сегодня мы говорим о том что сегодня вот эту нагрузку в одну гривну мы не можем положить на плечи жителей нашего города сегодня мы говорим о калькуляции тарифа и аминизации маршрутов аминизации графика уменьшение графиков возможно и интервалы и маршруты объединить э, таким э, таким действием мы сможем добавить пассажира да и отпадет вопрос поднятия тарифов. Вот сегодня мы говорим об этом, о диалоге, поэтому сегодня есть рабочая встреча, мы сейчас проведем совещание с перевозчиками, выработаем тактику, но принципиально наша позиция, мы не можем сегодня положить на плечи одну гривну в тарифе, и чтобы жители нашего города сегодня, ну скажем так, компенсировали сегодня вот это дорожание.